В столице Черногории прогремел мощный взрыв. Полиция устанавливает причины инцидента. В столице Подгорицы в ночь на 9 августа прогремел мощный взрыв. Об этом сообщает местное издание RTCG. Уточняется, что взрыв произошел около 3:00 по местному времени недалеко от храма Воскресения Христова в офисном здании. В результате инцидента никто не пострадал. Соседние здания получили повреждения. Кроме того, повреждено несколько автомобилей. Взрыв был слышен во всех частях города. В настоящий момент полиция устанавливает причины. В Балаклее новый взрыв на складе боеприпасов. Ранен военный. По материалам сайта Newsgro.com.